Народ, всем привет! Вот прикупил себе ключики, даже еще не открывал. Вот как у нас почта работает. Такое ощущение, что ее просто возякали по асфальту или где-нибудь. Но зато удобно, сейчас вскроем. Вот такой наборчик. Так, в пакете ничего нету. Вот такой набор. Ключи с трещоткой. Ну вот самый большой 19-й. Люфт. Не знаю, может быть слышно. Трещоточка. В принципе нормально работает. Посмотрим. Так, этот на 19. Этот на 17. Ну, люфта меньше, чем на 19. Ну, трещотка тоже вроде работает. На 14. О, здесь трещотка уже немножко помягче. Но люфт тоже есть. На 13. Тоже помягче. Да, люфтик тоже есть. На 12. Ну, тоже все с люфтом. Вот, а здесь уже... Вот здесь вот на 13 мягкая, а на 12 немножко пожестче. Ну, это может быть разработается. Посмотрим. 10. Ох, тут вообще еле-еле, она прям мягкая-мягкая. Ну, скорее всего, просто ключ маленький. Ну и 8. Здесь немножко пожестче тоже. Ну, все работает. Рожок. Так, сейчас я камеру переведу. Ну, рожок вроде бы нормально. Ну, здесь тоже вроде ничего. Ну да, вот здесь слышно, что прям трещит. Здесь поменьше. Они по-разному работают. Но главное, работают. Так, сейчас я найду болтики какие-нибудь и посмотрим, как он крутит. А взял я на замену, у меня есть чемодан с ключами. Вот как раз вот этот набор поменяю на тот. Они простые. Ну все, пойду искать винты. Ну вот, будем пробовать на живом примере моего предыдущего ролика. Посмотрим по подвеске. Ох ты, вообще расслабленный весь.
уже прокручивается. А здесь неудобно, мешает косынка. Но если только рожком. Он тоже. Ну и рожок крутит. Так, это был ключик на 17. Посмотрим ключик на 13. Вот, тоже растянутый. О, затянул. Ох, а тут грани на гайке сточены. Не фокусируется. О. Сейчас попробуем, получится ли. А он сюда не лезет. Он сюда не лезет. Ну вот, на закручивание работает, на откручивание. На откручивание работает. Ну, думаю, нормально. Сейчас мы все это дело протянем. Да, вот здесь вот тоже попробуем на 17. Ну, круто. Мне нравится. Не надо каждый раз его переставлять. Повернул и откручиваешь. Ну, нормально, я так тяну сейчас. Да, вроде работает. А замену я ключам вот этим. У меня тут 12-й ключик. 12-й и 8-й в машине. А, нет. 8-й вот он. 12-й у меня в машине. Так, сейчас разложу, как было. Вот. Вот тот набор на замену этого. А этот набор потом положу сюда. Ну и будет где-нибудь лежать или висеть до лучших времен. Но будут работать по-любому. Так что такой маленький ролик на 5 минут. Кто работал такими ключами, напишите, как они вообще, ломучие или нет. Но тянуть им
ими сильно нельзя. Я тоже смотрел ролики. Люди говорят, что не выдерживает трещотка. То есть сначала закручиваешь этими, когда уже натяг пошел, берешь этот и дотягиваешь. Ну или эти. Вот так. Ну все. Всем спасибо, кто посмотрел. Пишите комменты, ставьте лайки, подписывайтесь. Пока.